лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе том. И днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо, песнь заводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Там на неведомых дорожках следы невиданных зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Там лес и дол, видений полны. Там на заре прихлынут волны на брег песчаный и пустой. И 30 витязей прекрасных чередой из вод выходит ясных. И с ними дядька их морской. Там королевич мимоходом пленяет грозного царя. Там в облаках перед народом, через леса, через моря, колдун несет богатыря. В темнице там царевна тужит, а бурый волк ей верно служит. Там ступа с бабою-ягой идет-бредет сама собой. Там царь Кощей над златом чахнет. Там русский дух, там Русью пахнет. И там я был, и мед я пил. У моря видел дуб зеленый. Под ним сидел и кот ученый, свои мне сказки говорил. Одну я помню, сказку эту поведаю теперь я свету. Жил старик со своей старухой у самого синего моря. Они жили в ветхой землянке ровно 30 лет и 3 года. Старик ловил неводом рыбу, старуха прила свою пряжу. Раз он в море закинул невод, пришел невод с одной тиной. Он в другой раз закинул невод, пришел невод с травою морскою. В третий раз закинул он невод, пришел невод с одною рыбкой, с непростою рыбкой, золотою. Как взмолится золотая рыбка, голосом молвит человечьим: «Отпусти ты, старче, меня в море! Дорогой за себя дам откуп, откуплюсь, чем только пожелаешь». Удивился старик, испугался. Он рыбачил 30 лет и 3 года и не слыхивал, чтоб рыба говорит. Отпустил он рыбку золотую и сказал ей ласковое слово: «Бог с тобою, золотая рыбка, твоего мне откупа не надо. Ступай себе в синее море, гуляй там себе на просторе».
Воротился старик ко старухе, рассказал ей великое чудо. Я сегодня поймал было рыбку. Золотую рыбку, непростую. А нашему говорила рыбка, домой в море синее просилась. Дорогою ценой откупалась. Откупалась, чем только пожелаю. Не посмел я взять с нее выкуп. Так пустил ее в синее море. Старика старуха забронила. Дурачина ты, простофиля. Не умел ты взять выкупа с рыбки. Хоть бы взял ты с нее корыто. Наша-то совсем раскололась. Вот пошел он к синему морю. Видит, море слегка разыгралось. Стал он кликать золотую рыбу. Приплыла к нему рыбка и спросила: чего тебе надобно, старче? Ей с поклоном старик отвечает: смилуйся, государыня рыбка. Разбронила меня моя старуха, не дает старику мне покою. Надобно ей новое корыто. Наш-то совсем раскололось. Отвечает золотая рыбка: не печалься, ступай себе с Богом. Будет вам новое корыто. Воротился старик ко старухе, у старухи новое корыто. Еще пуще старуха бронится: дурачина ты, прямой простофиля, выпросил дурачина корыто. Корыте много ль корысти? Воротись, дурачина ты, рыбки, поклонись ей, выпроси уж избу. Вот пошел он к синему морю. Помутилось синее море. Стал он кликать золотую рыбу. Приплыла к нему рыбка,
спросила: чего тебе надобно, старче? Ей старик с поклоном отвечает: смилуйся, государыня рыбка. Еще пуще старуха бронится, не дает старику мне покою. Избу просит, сварливая баба. Отвечает золотая рыбка: не печалься, ступай себе с Богом. Так и быть, изба вам уж будет. Пошел он ко своей землянке, а землянки нет уж и следа. Перед ним изба со светелкой, с кирпичную беленую трубою, с дубовыми тесовыми воротами. Старуха сидит под окошком, на чем свет стоит, мужа ругает: дурачина ты, прямой простофиля! Выбросил простофиля избу! Воротись! Поклонись рыбке! Не хочу быть черной крестьянкой, хочу быть столбовой дворянкой! Пошел старик к синему морю. Неспокойно синее море. Стал он кликать золотую рыбку. Приплыла к нему рыбка, спросила: чего тебе надобно, старче? Ей с поклоном старик отвечает: смилуйся, государыня рыбка. Пуще прежнего старуха вздурилась, не дает старику мне покою. Уж не хочет быть она крестьянкой, хочет быть столбовой дворянкой. Отвечает золотая рыбка: не печалься, ступай себе с Богом. Thank you.
Воротился старик ко старухе. Что ж он видит? Высокий терем. На крыльце стоит его старуха в дорогой собольей душегрейке. Парчевая на маковке кичка, жемчуги огрузили шею. На руках золотые перстни, на ногах красные сапожки. Перед ней усердные слуги. Она бьет их, за чупрун таскает. Говорит старик своей старухе: здравствуй, барыня-сударыня, дворянка. Чай теперь твоя душенька довольна. На него прикрикнула старуха, на конюшне служить его послала. Вот неделя, другая проходит. Еще пуще старуха вздурилась. Опять к рыбке старика посылает. Воротись, поклонись рыбке. Не хочу быть столбовой дворянкой. Хочу быть больною царицей. Испугался старик, взмолился. Что ты, баба, белины объелась? Не ступить, не молвить не умеешь. Насмешишь ты целое царство. Осердилась пуще старуха. По щеке ударила мужа. Как ты смеешь, мужик, спорить со мною? Со мною дворянкой столбовою! Ступай к морю, говорят тебе честью. Не пойдешь, поведут по неволе. Старичок отправился к морю. Почернело синее море. Стал он кликать золотую рыбку. Приплыла к нему рыбка, спросила: чего тебе надобно, старче? Ей с поклоном старик отвечает: смилуйся, государыня рыбка, опять моя старуха бунтует. Уж не хочет быть она дворянкой, хочет быть вольной царицей. Отвечает золотая рыбка: не печалься, ступай себе с Богом. Добро будет старуха царицей.
Старичок к старухе воротился. Что ж пред ним? Царские палаты. В палатах видит свою старуху. За столом сидит она царицей. Служат ей бояре да дворяне. Наливают ей заморские вина. Заедает она пряником печатным. Вокруг ее стоит грозная стража, на плечах топорики держат. Как увидел старик, испугался. В ноги он старухе поклонился, молвил: «Здравствуй, грозная царица! Ну, теперь твоя душенька довольна». На него старуха не взглянула, лишь сочей прогнать его велела. Отбежали бояре и дворяне, старика за шеи затолкали. А в дверях-то стража подбежала, топорами чуть не изрубила. А народ-то над ним насмеялся: «По делом тебе, старый невежа! Впредь тебе, невежа, наука! Не садись не в свои сани!» Вот неделя, другая проходит. Еще пуще старуха вздурилась. Царедворцев за мужем посылает. Отыскали старика, привели к ней. Говорит старику старуха: «Воротись, поклонись рыбке! Не хочу быть вольною царицей, хочу быть владычицей морскою, чтобы жить мне в океане море,
чтоб служила мне рыбка золотая. И была б у меня на посылках. Старик не осмелился перечить, не дерзнул поперек слово молвить. Вот идет он к синему морю, видит на море черная буря. Так и вздулись сердитые волны, так и ходят, так воем и воют. Стал он кликать золотую рыбу. Приплыла к нему рыбка, спросила: «Чего тебе надобно, старче?» Ей старик с поклоном отвечает: «Смилуйся, государиня рыбка! Что мне делать с проклятой бабой? Уж не хочет быть она царицей, хочет быть владычицей морской. Чтобы жить ей в океане море, чтобы ты сама ей служила и была бы у нее на посылках». Ничего не сказала рыбка, лишь хвостом по воде плеснула и ушла в глубокое море. Долго у моря ждал он ответа, не дождался. К старухе воротился, глядь, опять перед ним землянка, на пороге сидит его старуха, а пред нею разбитое корыто. Какие ж товары вы грузите, люди торговые? Соболя да бобры, горноста и куницы, шкуры медвежьи да рысьи. Корабль-то хорош, да надежен ли кормчий? Кормчий у нас знаменитый, сам Степан Емельяныч. Thank you.
Ходи веселей! Ходи веселей! Поплясывай! Поплясывай да поглядывай! Сбитень, горячий сбитень. Эй, сбитень! Пироги, баранки, баранки, пироги горячие. Яблочки, яблочки наливные, яблочки. Пряники печатные. Полдень. Дружинушки, храбрый обед. Батюшка идет. Дочери вы мои милые, дочери любезные, уходит поутру мой корабль в чужедальние края, заморские страны. Мало ли, много ли времени проезжу, не ведаю. Наказ мой — жить без меня мирно и дружно, а зато привезу я вам гостинцы любые, какие сами пожелаете. Говори ты, Свет, Гордея Степановна, дочка старшая. Привезите мне златвенец самоцветными камнями изукрашенный, чтоб горели они голубыми огнями подводными, мне на гордость, всем на удивление. Постараюсь, Гордеюшка, поищу. Ну, а ты что скажешь, дочь Любавушка, белая лебедушка? Привези ты мне безделицу, зеркальце хрустальное, по виду простое, но чтобы, глядя в него, я не старилась. Чтоб краса моя девичья не терялась. Слыхал про такое, слыхал. Поищу. Твой черед, Настенька. Дочка меньшая, любимая. Видала я во сне цветочек аленький, краше коего нет на всем белом свете. Цветочек! Да еще аленький. Прощай, Настенька! Привезу тебе твой цветочек аленький. Ha ha ha.
Беру, беру любови моей на забавушку. Город чудной, ай да люди веселые. Вот чудеса, ай красота. Глянь, Степан Емельянович, глянь! Вот он, злат венец для гордей. Не пора ли воротиться, Степан Емельянович? Все товары распроданы, все гостинцы закуплены. Не все. Цветочек аленький остался. Где искать? У каких берегов? Глянь вокруг. Рыбы летать начинают. Под волною огни загораются. Чудища всякие. Миру конец. Где же конец? Может, только начало? Ветер попутный. Мы подали заглянем. Убрать паруса! Навались! Тяни, тяни! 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 Где-то я очутился. Где дружина моя? Где корабль? Это что за царство такое? Разведаю.
Ни мосточка, ни лодочки. О, чудеса! Попробуем. Али нет никого? Али нет никого? Отзовись, хозяин невидимый! Хозяин невидимый! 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 Богато здесь! Да пирогов бы с дороги метку! Ай, спасибо! Ай, да щи! Знаменитые пироги! О, славно! Ха! Будьте здравы, хозяин с хозяюшкой! Хлеб за соль, спасибо. А все-таки чудно. Так вот он, цветочек аленький. А что ты сделал? Как посмел ты сорвать мой любимый заветный цветок, утеху всей жизни моей? Умереть тебе зато смертью безвременной. Смерти я не боюсь. Зачем сорвал цветок? Меньшая дочь, Настенька, проси. Дочка, Настенька. Ну, хорошо. Отпущу тебя домой невредимого. Подарю и цветочек аленький. Только дай ты мне слово верное,
что приедет сюда одна из дочерей твоих. Что? Не бывать тому. Обиды ей никакой не сделаю. Будет жить в чести и приволье. Нет. Не знаешь ты сердца отцовского. Ступай. Поклонись родимой земле. Повидай дочерей. Ну, а коль не приедет никто, на утренней заре одень на мизинец кольцо, сам воротишься. Вот он! Жив! Здоровёхонек сам Степан Емельянович! Слава! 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 Ой, красота! Ой, умора! Кс-кс-кс-кс! О! Да отойди же ты от зеркала. Дай мне на отцовский подарок поглядеть. Поглядеть? Так вот ты какой. Цветочек аленький. А за то, что сорвал я цветок, и грозило мне чудище смертью безвременной. Дочерям-то сказал, знают. Не сказывал и не буду, моя вина, мой ответ. Слово дал поутру воротиться на тот остров далекий. Степан! Степанушка! Зарею надену кольцо и прощай, друг Кондрат. Степан! Береги мой корабль, дочерям моим любимым. Будь за место отца родного, особливо Насти. Вот ты какой, цветочек аленький. Нет, батюшка любимый, не твоя здесь вина, а моя. Для меня ты сорвал цветочек аленький. Мне и ответ держать. Настенька? Настенька! Прости свою дочь неразумную. Настенька!
Я вернула цветок. Спасибо, Настенька. Здравствуй, хозяин неведомый. Здравствуй. Для меня сорвал отец цветочек аленький. Знаю, все знаю. Вот меня и наказывай. Нет, не накажу, а награжу тебя за сердце твое доброе. Я? Нет, не я. Нет, я! Спасибо, хозяин ласковый. Красивы твои наряды. Да сарафан мой милее мне. Хорошо. Настенька. Но знай, все здесь твое. И это... И этот дворец. И это все. Все твое. Спасибо, хозяин ласковый. Но богатства твои мне не надобны. И колечко возьми. Колечко оставь. Захочешь домой воротиться? На правый мизинец надень. А пока сделай милость, будь гостьей моей. Часто снятся мне рощи заветные в нашем светлом любимом краю. Не нужны жемчужины.
Испугал я тебя, Настенька. Ты и слышать меня теперь не захочешь. Ты прости меня, мой сердечный друг. Выйди ко мне. Не испугаюсь я больше вида твоего страшного. Нет, Настенька. Видать, не судьба. Заветное колечко у тебя на руке. Ты вольна. Улетишь, не воротишься. А я с тоски печали умру. Что ты? Не могу я за ласку твою, за доверие сердечное, черным злом платить. Спасибо, Настенька. Диво! Диво-то какое! Катись, катись, яблочко наливное, по блюдечку посеребренному. Покажи нам страны далекие, снежные. Снег? Пушистый, да мягкий. Совсем как у нас зимой. Катись, катись, яблочко. Подивись, Настенька, на царство подводное. На каменья самоцветные, на жемчуга бесценные. Кони-то! Кони-то смешные! А вот, Настенька, узнаешь? Берег родной. Нет, не надо. Об отце, о батюшке, о сестрицах милых не напоминай. Не тоскуй, Настенька. Не в плену ведь ты, не в неволе. Побывай у них, погости. Батюшка, батюшка родимый! Настенька! Горнея! Любава! Настенька вернулась! Настенька, доченька. Сестрицы! Сестрицы милые! Ах, шелка! Ах, парча! Жемчуг розовый! А нам подарки привезла? А нам подарки? Подарки? Да, подарки! Ах! Стосковалась по дому родимому. Как узнал он об этом, отпустил в тот же час. Настенька, голубушка. Только жаль мне его. Добрый он и несчастливый. Обещала вернуться на вечерней заре. Ох, умна ты, сестрица! Обманула урода противного. Умна, да хитра! И в мыслях у меня обмана нет. Если в срок не вернусь, ровно в 8 часов, он умрет от тоски. По делам ему! Вот уж не жалко, ни чуточки. Уймитесь, сороки. Уж если нас такими подарками одарила, то какие же у нее
Во дворце богатства неслыханные. Неслыханные? Да невиданные. И все ей, хоть я и сестра старшая. А я средняя. Знаешь что? Обещала вернуться на вечерней заре. Не просите, сестрицы. Бьется сердечко, стучит. Чует беду неминучую. Торопишься. Родимый дом чужим стал. Не милы мы тебе. Целый час впереди. Успокойся. На зарю погляди, а кто ставни закрыл? Сестрицы милые, да за что же? Остановись, солнышко! Погоди! Где же ты, мой верный друг? Что же ты меня не встречаешь? Сердечный друг, никогда я тебя не покину. Настенька. Что же это? Ой! Настенька! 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 Пожалела ты меня, краса ненаглядная! В образе чудища безобразного. Полюби теперь в образе человеческом. Обратила меня злая колдунья в чудище, в диво лесное. Наложила заклятие жить мне в образе страшном, пока не полюбит меня краса девица за душу беззлобную, за сердце чистое. А теперь, коль я люб тебе, Настенька, нет больше ведьмы колдуньи.
навеки рухнули темные чары.